Ну вот, давно я здесь не был. Здесь есть некоторые изменения. Какие? Ну, березки подросли. И теперь они не так часто растут. То есть просвечивает. Уже не так все скрыто. Ну а с другой стороны, сюда не очень просто добраться. Вот, то есть я нахожусь сейчас в этой комнате. Вот так круговой обзор делаю.